Если вы будете громко, громче говорить, это не значит, что вы будете более правым. Ты бачишь то, что хочешь бачить. И без нашей военной техники эта война была бы закон... кончилась бы за две недели. Где-то я это уже слышала. За три дня, за три дня. Если вы Пу Путина послушаете, война бы закончилась за три дня. Ну да, ну да. Очень трудно каким-то бизнесом заниматься в таких условиях. Все на хорошем мире. Куды все катится? У вас недостаточно военных кадров. Светки, вы знаете. Но я хочу закончить войну с гарантиями. Так будет правильно. Правильно? Правильно. Вот так. А если Россия все-таки нарушит соглашение о прекращении огня, что тогда произойдет? Что ты тебе А что будет, если Обама сейчас с потолка упадет? Это да. <свеч> <свеч> так и есть. <свеч> да. Чего ты радуешься? Светлосиний ты, Мария Владимировна, ну что, мы видели то, чего, наверное, дипломатия ты не припомнит. И кто это? К сракову куляра. Ну, я бы так не стала обобщать. С раком ты. Я вот сейчас вижу мировые отклики политологов, аналитиков. Если ты чего-то не бачишь, это не значит, что его не существует. И все сходятся в одном мнении. Нет, с рашкой там все зрозумело. Ну, ведь все же видят. Не, тебе всі ненавидять і воліють уникати. Потому что наша страна оголосила війну в Україні. Это уже мутировавший режим в терористичній. Ми це здуваємо. Ми ж сильні і всі про це знають і знати ще більше. Бо ми ж більше не країна, яка а десь там біля Росії чи А Кличко, а Чорнобиль. Нехай Бог береже вас. Слава Україні! Herim suva